Всем привет зрителям моего канала. 13 декабря 2013 года я залил первое видео на YouTube. Не на этот канал, был другой канал. Там я пел песню и играл на гитаре. Песня «Северный ветер», военная песня. Может, многие ее знают. Я решил показать разницу, как я пел, как я играл на гитаре спустя 2 года. 2 года и там еще 4 месяца. Поехали посмотрим. Совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят. Тетя, скажи, почему папа плачет? Почему мама спит? Папа, пойдем, ты сыграй на рояле. Пусть наша мама с нами будет всегда. Летний малыш, мама больше не встанет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопают, будешь навеки ты сирота. Время пройдет, ты жену молодую дом приведешь, будешь крепко любить. Время пройдет, только ты не забудешь вечно родную, нежную мать. Что ты сделал? Если вам понравилось данное видео, то можете поставить лайк, подписаться на канал и до скорых встреч. Пока!